Ребята, всем привет! Третья часть с этого объекта. Первые две части уже есть на канале. Вы можете их посмотреть. Какие-то нюансы там уже проговорены, сказаны. Вот. А сейчас мы пойдем, посмотрим уже готовый вариант. Итак, ребят, как и говорил в тех роликах, что здесь водосточная система подвесная, производитель Aqua System. В первом ролике я ошибся, сказал, что это снегозадержание от Grand Line. Нет, я ошибся, это снегозадержание от Roof System. Вот. Какой момент еще могу показать. Вот здесь вот, где фронтальная планочка, вот эта вот. Вот, если можно заметить, есть выпуск на 30 миллиметров. Вот, это правильно. И есть ролик, ссылку я дам, где я об этом подробнее объясняю. Вот. Ну и пойдемте залезем на кровлю и посмотрим, пройдемся уже там. Я, ребят, даже не знаю, что показывать. Вот. Давайте я просто пройдусь, покажу. Колпак. Вот. Но пока еще не действующий. Скорее всего, потому что там нет труб. Вот. Задняя разуклонка с трубой. Вот. В прошлом ролике, когда я приезжал, показывал работу фальсимера. Вот здесь еще делался вот этот высокий вентилируемый конек. И вот как вы можете наблюдать и сравнить с другими вентилируемыми коньками, которые более низкоуровневые, вот, то вот этот конек, он выше, ну, наверное, сантиметров на 7-8, чем низкоуровневый. Каркас как делался, можно посмотреть также во втором ролике, там видео это все попало, как это все делалось. Вот на этом скате две трубы, ну и особо здесь и нечего показывать. Кровля, повторюсь, простая. Вот, из сложных узлов это трубы, три штуки, которые занимают время. Ну и подводка вот через планку вот к яндове. Вот, как-то так вот. Особо даже и нечего тут смотреть. На улице осень, уже листва. Вот если заказчик будет смотреть это видео, скорее всего, будет. Хочу для него сказать, что крыша должна обслуживаться, особенно желоба от листвы. Хотя бы два раза в год чистить желоба. Ну вот, как-то так. Ну, на этом все. Надеюсь, было интересно. Что-то вот познавательно. И до скорой встречи. Всем пока. Sometimes a disaster, sometimes we're free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so